Сегодня в Азербайджане отмечают вторник ветра, один из праздников в преддверии весеннего равновесия. О традициях Эльнур Юсибов. Считается, этот день обладает особой силой очищения от негатива. Поэтому во вторник ветра принято просыпаться с восходом солнца, проветривать помещение, выбивать подушки и ковры. Сейчас и я проведу этот обряд. Сегодня многие домохозяйки выпекают сладкие пироги и распахивают окна и двери, чтобы аромат разошелся по округе. Так они привлекают в дом благополучие и достаток. Не у всех жителей Баку есть возможность готовить самостоятельно. Некоторые покупают сладости в пекарнях. Их владельцы приглашают кулинаров со всех уголков Азербайджана. Здесь готовят традиционную пахлаву, что называется по бабушкиному рецепту. Это требует много времени и терпения. Пахлава бывает разных сортов – с грецкими орехами, с фундуком и миндалем. Пахлава состоит из 12 слоев – 2 плотных, нижний и верхний, и 10 посередине с начинкой, в которые входят орехи, сахарный песок и пряности. Слои смазываем сливочным маслом. Пахлаву принято разрезать на ромбики до отправки в печь. Для румяной корочки смазываем яичным желтком. На каждый кладут по цельному ореху. В нашем случае это грецкий орех. И все в конце заливаем медовым сиропом. Выпекают пахлаву около часа при температуре 180 градусов. Перед упаковкой она должна полностью остыть. Хранить пахлаву необходимо в прохладном и сухом месте. Так она сохранит хрустящую текстуру. Сегодня праздник. Я пришел купить на праздничный стол шакербрю и пахлаву. А вечером с соседями, родственниками и друзьями пойдем разжигать костер. Костры являются главным символом праздника. Их разжигают во всех дворах. По древним поверьям, огонь уносит с собой все невзгоды. Эльнур Юсибов, Эльнур Наджапов, Мурат Гусейнов, Мир 24.